Уже через 30 секунд после пробуждения многие из нас запускают стресс одной банальной, но очень распространенной ошибкой, и на этом все ошибки не заканчиваются. Меня зовут Джимба Данзанов, я доктор тибетской медицины, и в этом ролике я расскажу о 7 утренних ошибках, которые портят не только день, но и здоровье в целом. Посмотрите до конца, особенно последние 2 ошибки, это прямо эпидемия в наши дни. И я уверен, что 90% людей узнают себя в них. Обязательно напишите в комментариях, только честно, какие из этих 7 ошибок вы совершаете и как с ними боретесь. Первая ошибка – это просыпаться в разное время. Я всегда говорю, если вы хотите наладить свой сон, сделайте так, чтобы просыпаться в одно и то же время, вне зависимости от будние дни или выходные дни. Когда мы просыпаемся в разное время, то есть мы ложимся спать в разное время, иногда засыпаем чуть раньше, иногда засыпаем за полночь, это ведет в стресс наш организм. И что не дает нам энергии, сил. Как это сделать? Как я уже много раз в других роликах говорил, вы должны просыпаться в одно и то же время по будильнику. Например, в 7 утра. Вы легли спать в 4 утра, просыпаетесь в 7. Вы легли спать в 10 вечера, просыпаетесь в 7. Каждый день в одно и то же время просыпаетесь. Вы удивитесь, как изменится ваш день и как изменится ваше состояние. А в дальнейшем, через 3 месяца, ваш организм к этому уже привыкнет. И ваши внутренние биологические часы так настроятся, что к 11 вечера вы уже будете хотеть спать. Вторая ошибка – это проснулся, встал и сразу побежал. Многие так делают, потому что несколько раз отключают будильник, потом дотягивают до самого конца и все. Подскакивают, бегут, не знают куда, быстро моются, быстро все делают и нужно на работу бежать. На самом деле это большая ошибка. Вы должны всегда иметь время. Как вот перед стрессом мы должны иметь расстояние между эмоциями и собой. Также, когда день начинается, мы должны хотя бы иметь 5 минут для того, чтобы проснуться, полежать в кровати, осознать, что вы проснулись, потянуться, потянуть руки, ноги, вот почувствовать утренний вайб. В это время вы можете сделать практику благодарности, то есть поблагодарить, что вы проснулись, что у вас есть еще один драгоценный день, и вы постараетесь этот день не потратить впустую. Также вы можете сделать эти упражнения, которые я показываю здесь, гормональную тибетскую гимнастику, для того, чтобы помочь своему организму правильно проснуться и помочь правильно циркулировать энергию внутри тела. Отсюда вытекает 3-я ошибка. Некоторые люди, конечно, сразу не подскакивают, не бегут, но берут телефон. Прямо глаза не открыли, уже телефон пальцами ищут, берут, включают телефон и смотрят. Разные люди разную информацию смотрят, но это тоже большая ошибка. Ваш мозг, даже скажу больше, ваш организм еще не включился, не проснулся полностью, ваши все клетки, вы уже перегружаете какой-то информацией. И, конечно, нервная система на это реагирует, плюс вот этот яркий экран в темной комнате. И сразу вы день начинаете с большого стресса. Может, вы этот стресс не чувствуете, но ваш организм действительно чувствует. И еще хочу напомнить, что мы-то просыпаемся за счет того, что наш организм нас будет. То есть с 7 до 8, там, 6 даже до 8 кортизол начинает вырабатываться в большом количестве, а это гормон активности. А когда мы еще не проснулись, взяли телефон и увидели там какую-то негативную новость или информацию, сообщение, у нас кортизол не только увеличится, он прямо подскакивает до потолка. Все, день начался с кортизола. Значит, день не сулит никакого добра. И после такого пробуждения люди не могут успокоиться. И спрашивают, а как вот умиротвориться, как вот научиться слышать себя? Вот как вы просыпаетесь, как вы утром к себе относитесь, как вы осознанно или неосознанно. От всего этого зависит весь настрой. А от настроя зависит счастье. Если с утра ваша рука автоматически тянется к телефону, как у меня иногда, вы силой воли руку возьмите, направьте туда, где лежит ваш любимый человек, муж, жена, ребенок. Обнимите, поласкайте. Это даст намного больше счастья, внутреннего удовлетворения, тепла, чем телефон. 4-я ошибка – это игнорирование стакана теплой воды с утра. Когда мы спим, а спим мы 7-8 часов,
За это время наш организм все-таки потеет, преет, мы дышим, с дыханием тоже теряем много влаги. Мы должны восполнить потребности в жидкости наш организм. А это очень важно для того, чтобы иметь жидкую кровь, чтобы утром начиналось движение для сердца, чтобы не было нагрузки. На примере многих моих зрителей, которые пишут в комментариях, тот совет, который я даю, что утром нужно начинать с воды, со стакана воды, сильно меняет их жизнь, их самочувствие и даже их привычки в питании. Потому что вода с утра, с точки зрения тибетской медицины, считается, что запускает процессы переваривания пищи желудком. Кстати, на моем онлайн-курсе «Интервальное питание», который я запускаю 11 августа этого года, я буду рассказывать в том числе о важности питья воды, как это правильно сделать для максимальной пользы для себя. И это на самом деле очень важно, если вы хотите похудеть, снизить холестерин в перспективе, еще и улучшить чувствительность к инсулину, нормализовать свое питание. Этот курс вам очень хорошо поможет. Ссылка в описании и в первом комментарии. Приходите. 5-я ошибка. Начинать день без базовой утренней физической активности. Любой человек в любом возрасте должен обязательно начинать день с базовой утренней активности. Это может быть гимнастика, зарядка, 5 тибетских жемчужин, про которые я делал ролик, или еще что-нибудь, приветствие солнцу, если вы это делаете, или просто утренняя ходьба, прогулка, бег трусцой или более быстром темпе. Любая физическая активность приветствуется. Мой дедушка даже в 93-4 года каждое утро начинал с утренней активности. Он ходил по квартире и вытягивался вверх, руки, ноги, и вставал на цыпочках ходил. И вот так он минут 15-20 мог кружить. Если у вас такой привычки нет, вы даже не представляете, какой кайф испытывают те люди, которые по утрам гуляют 15-20 минут в парке или возле дома, или просто даже дома на коврике или по дому, как мой дедушка ходит и какую-то активность делает. Это очень важно. Попробуйте. Некоторые из вас скажут: у вас есть время, а у меня нет. Так проснитесь на полчаса раньше. Всего полчаса для себя уделите. И еще один интересный момент, который даст вам утренняя физическая активность, это улучшение чувствительности к инсулину. Именно зарядка и физическая активность до завтрака улучшает чувствительность наших клеток к инсулину. И поймите меня, пожалуйста, я всегда говорю, вы можете соблюдать правильное питание, есть все полезные продукты, следить за уровнем клетчатки и так далее. Но если у вас нет физической активности, то ничего, но не скажу ничего, все будет работать на 50%. Потому что естественная потребность нашего организма – это движение. 6-я ошибка. Пить кофе на голодный желудок. Ну, с точки зрения тибетской и вообще любой медицины, кофе – это напиток, который стимулирует выработку соляной кислоты и стимулирует отток желчи. Если мы будем эти вещи делать на голодный желудок, то это очень плохо для желудочно-кишечного тракта. Второе. Кофе стимулирует адренорецепторы. Это рецепторы, которые реагируют на адреналин. Поэтому, когда мы с утра натощак пьем кофе, на время действия кофе ваша нервная система будет неадекватно реагировать на все. Очень много будет суеты, сумбура и беспокойства ума. Это особенно проявляется у людей конституции ветра, ветер-желчь, которые очень чувствительны, беспокойны и так. А тут еще стимулируя адренорецепторы, мы еще больше это запускаем этот процесс. Я, кстати, к таким людям отношусь. Если я пью кофе, у меня бывает ощущение такого внутреннего беспокойства, даже сердцебиение немножко трепыхаться начинает. И поэтому, несмотря на то, что кофе – это очень классный напиток, но я себе не могу много позволить и часто. Я, кстати, такой же человек, я замечал, особенно полтора года назад, у меня была энергия, но беспокойная какая-то энергия. Да. Я перестал это делать, потому что желудок, у меня костыль. И вот после еды, через полчаса, это как будто более конструктивно. Кофе натощак – это вредно, а кофе не вредно. На самом деле, как я уже сказал, кофе – классный напиток. У меня есть ролик про него. Если вы любите кофе пейте в 12 часов дня. С утра до 12 у вас и так энергии будет много, потому что вы только отдохнули, проснулись. А вот в 12 вам нужна будет энергия. А если с утра у вас нет энергии, то кофе вам не поможет.
здесь нужно решать вопросы. В первую очередь, конечно, какой у вас сон, качество сна. 7-я ошибка – это неправильный завтрак или отсутствие завтрака. Неправильным завтрак может быть, когда мы едим булочки, сладкие хлопья, кондитерские изделия, кофе с сахаром, чай с сахаром. Когда мы едим с утра прямо продукты с высоким гликемическим индексом, когда у нас подскакивают уровни сахара, тем самым за ним же подскакивают уровни инсулина. Инсулин через какое-то время провоцирует бешеный аппетит, и после завтрака через час-два вам хочется еще раз что-то съесть. И вы начинаете перекусывать. Перекус бывает в основном из углеводов, и это приводит к тому, что еще за обедом хочется что-то съесть углеводистое, и тогда весь распорядок дня, особенно питание, все нарушается. Вот в тибетской медицине завтрак считается самым главным приемом пищи, так как в тибетской медицине организм человека рассматривает как костер, который должен постоянно гореть. После длинной ночи у нас костер начинает тлеть, мы должны подложить туда правильные дрова, сухие, чтобы возгорелся костер снова, чтобы энергия была с утра. А вот углеводы, продукты с высоким гликемическим индексом – это сырые дрова, которые может потушить вообще костер. На своем курсе «Интервальное питание» я об этом очень подробно рассказываю, о завтраке, о том, какие продукты нужно есть за завтраком, чтобы не хотеть есть до обеда, чтобы не было перекусов между приемами пищи. Слово «интервальное питание» вы сразу догадываетесь, что это такое питание, в котором важное значение уделяется режиму питания. Многие говорят, как так, завтрак не важен. Многие блогеры, врачи, диетологи говорят, что можете завтракать тогда, когда вы хотите. А я говорю, что завтрак очень важный прием пищи, потому что если вы завтракаете неправильными продуктами, то есть продуктами с высоким гликемическим индексом, или отказываетесь от завтрака, не завтракаете, вы приходите к одному и тому же. К обеду будет у вас чувство голода. Захотите обедать, и в это время вам начальник или кто-то скажет, срочно нужно что-то сделать. У вас обеда не будет, вы что-нибудь на бегу перекусите, потом все это дотянется до вечера, а вечером, придя домой, вы компенсируете едой все травмы, которые нанес вам этот день. На самом деле такой процесс, он незаметно изо дня в день повторяется и превращается в привычку. А такая привычка в конечном счете приведет вас к метаболическому синдрому со всеми вытекающими последствиями. На курсе мы обсудим проблему, связанную с метаболическим синдромом. Это так в 2 словах не расскажешь. Ну и на курсе обязательно будем говорить, как правильно избавиться от желания или привычки поедать вечером. И сладости и так далее. Вообще вот вечернего перекуса или вообще вечернего ужина. Вот 7 утренних ошибок, которые ни в коем случае не нужно совершать, если вы хотите быть здоровым. Будьте здоровы!